26 февраля учащиеся 4-й школы приняли участие в областном конкурсе патриотической песни «Февральский ветер-2018», который состоялся в многофункциональном молодежном центре города Пензы. В конкурсе исполнялись песни различных направленностей. Это песни военных лет, песни о родине, песни патриотического направления. Мы выбрали тематику патриотического направления не случайно, а с целью патриотического воспитания у подрастающего поколения. В первой возрастной группе от 8 до 12 лет в номинации «Солисты» выступил Илья Корнилов. Я награжден дипломом первой степени за исполнение песни «Служи, солдат». Холодные ветра шумят натужно, а в теплых окнах светят огоньки. Солдат в строю, всегда он там, где нужен, будет на горы, степи и пески. На бок солдат на марше, родине присяга, в его душе незыблемо живет. Как вечный свет единственного стяга, ведущего вперед, всегда вперед. Служи, солдат, сын земли родимой, ты верный взгляд тебе воинской храня. Храни его так же верно, нерушимо, покой земли, Россию и меня. Служи, солдат, сын земли родимой, ты верный взгляд тебе воинской храня. Храни его так же верно, нерушимо, покой земли, Россию и меня. Во второй возрастной категории от 13 до 18 лет в номинации «Солисты» выступил Иван Дерябкин. Я стал дипломантом первой степени за исполнение песни «Я россиянин». Когда все юные сердца России одним горячим полыхнув огнем, объединили вдруг свои усилия, все силы зла растаяли бы в нем. Я россиянин, я на все ответе, мне Родина дороже бытия. За все, что происходит на планете, горячим сердцем отвечаю я. Я россиянин, я на все ответе, мне Родина дороже бытия. За все, что происходит на планете, горячим сердцем отвечаю я. По решению жюри в номинации «Ансамбли» дипломом 3-й степени был награжден ансамбль «Сердобчанка» школы номер 4. Наш ансамбль «Сердобчанка» впервые участвует в конкурсе «Февральский ветер». Мы исполняли песню «Дети Донбасса». Выбрали эту песню потому, что она не безразлична те ситуации, которые происходят на Украине, в Сирии, и хотим призвать, чтобы был мир во всем мире. Костры, плакаты, маски, пугающие краски, без остановки почковый напад. А дома продолжение, забыв про воскресенье, родители ругаются, кто прав, кто виноват, как прежде жить, не чувствовать беды, не видеть страх в глазах отца и мамы. Уже идет и мир нам принесет. Мы верим, скоро этот день настанет. Поздравляем школьников с заслуженными наградами и желаем в дальнейшем также достойно представлять Сердобский район на конкурсах и фестивалях различного уровня. Алена Калмыкова, Александр Валянский, телеканал Сердобск ТВ.